В ефірі кава» і я її ведуча Ірина Вікторова. Вітаю гостя сьогоднішньої програми в балеті вже 15 років. За цей час вона здобула звання заслуженої артистки України і визнання публіки. Наприклад, в Англії живе прихильниця її творчості, яка під час гастроли нашої героїні приходить на її виступи, пише листи і портрети. До нашої студії завітала прима балерина Харківського національного академічного театру опери і балету Ірина Клюєва. Народилася 18 жовтня 1982 року в Житомирі. До шестирічного віку жила з бабусею та дідусем. Потім виховувалася мамою, яка завжди підтримувала усі починання доньки. Закінчила хореографічне відділення Харківського училища культури, потім Харківський національний університет Каразіна за спеціальністю соціальні організації. Під час навчання Ірина подовго проводила в читальних залах бібліотек, готуючись до іспитів, адже звикла до дисципліни та старанності. Вже зі студентських років почала свою творчу кар'єру у Харківському національному академічному театрі опери та балету. Стажувалася у Віденській опері, рік працювала в Будапешті. Її навіть запрошували в пітерський балет Ейфмана на постійну роботу, але вірна своїм принципам вона відмовилася. 24 серпня 2012 року здобула звання заслуженої артистки України. За участю Ірини Клюєвої поставлені вистави Дон Кіхот, Корсар, «Лебедине Озеро, Жизель, Кармен, Лускунчик, Спляча красуня та інші. Ірина Клюєва запрошена солістка у московських трупах корони російського балету та королівського російського балету. Часто гастролює за кордоном, звідки на згадку про країну привозить магніти. Найтяжчим днем уславлена Балерина називає понеділок, адже в цей день вона повинна впоратися з усіма домашніми справами. Має доньку Анастасію. Одружена із партнером по сцені Анатолієм Хандажевським. Цінує в людях щирість та доброту. Ирина, я приветствую вас в программе «Ева Чернякова», добрый вечер Добрый вечер Ирина, не могу сказать точно, кто говорил так, но сказали, что сцена – это алтарь, на который вы, балерины, кладете свою душу и не можете ничего перед зрителем утаить Что вам довелось положить и на сцене, и считаете ли вы действительно сцену алтарем? Я вот хочу как раз сказать по поводу того, кто это сказал. Это слова моего педагога Додор да Константинович Попеску. К сожалению, его уже нет с нами. И вот у него завтра день рождения был. Вот. Он сказал эти слова, и он действительно прав, потому что не только ты сам это чувствуешь, ты смотришь, когда сам спектакль, неважно, кто исполняет, виден характер. Возможно, это видно только профессионалу, но ты когда видишь человека, ты понимаешь, что он такой же, как в жизни, он такой же и на сцене, такой же в своих образах. Он передает свой характер, личный именно. А что касается меня, я могу сказать, что как и каждый человек, который выходит на сцену, особенно ведущий солист, которому нужно провести спектакль и выстроить целую линию, целую линию образа, целую линию сюжета. Ты всегда вкладываешь себя. Ты всегда кладешь на алтарь сцены для зрителя все то, что у тебя есть, все то, что у тебя есть внутри. Ирина, Ваши а какая нечувствия? роль вам давалась тяжелее всего, над которой вы дольше всего работали, искали образ? Очень сложный спектакль Жизель. Там настолько в одном спектакле происходит много всего, то есть от наивности, влюбленности до любви, наверное, до сумасшествия, любви до разрыва сердца. И во втором акте это неживая нимфа, неживое что-то такое сверхъестественное. Очень много всего, очень много насыщенного, насыщенных образов в этом спектакле. Конечно же, да, это сложно. Конечно же, ты ищешь в себе Балерина, когда она учится, да, с ней работают педагоги. Когда она работает уже профессионально в театре, она должна много времени посвящать сама себе для того, чтобы отрабатывать какие-то моменты. А вот что касается актерского мастерства, с вами занимается или это тоже ваша индивидуальная работа? Ну, безусловно, нам очень помогают педагоги, потому что они делятся своим опытом. Потому что тоже немаловажно, чтобы человек поделился с тобой каким-то своим опытом. Также это домашняя работа. Работа не заканчивается только в театре. Мы приходим обычно домой, смотрим видео, смотрим видео звезд, смотрим видео Мариинского театра, который, в принципе, считается эталоном, то, к чему мы должны стремиться. Там работают действительно высококлассные профессионалы. Безусловно, смотрим, учимся вникаем, думаем, как, как бы мы через себя не, не просто копируем, а именно выразить себя, это немаловажно, чтобы это была не просто копия, как наигранность какая-то, а именно чтобы это было естественно через себя. Мы знаем случаи, безусловно, не вы единственный в этом человек, когда происходят казусные ситуации. Об одном из них мы узнали от вашей подруги Анны. Давайте вспомним вместе. Давайте. Когда-то у нее была премьера Дон Кихота, и я как раз мне почему ярко запомнился этот момент, потому что я была на этой премьере, и она так изумительно танцевала, такие пюреты были. А потом, когда мы уже после спектакля с ней созвонились, то э, она рассказала о том, что в самом начале спектакля она порвала связки. И все, она, мя, с разорванными все... связками на ноге, а, дотанцевала весь спектакль, и выходила на поклон, и даже на лице не было видно вот этого чувства дикого боли. Да, бывает и такое. <laughs> на самом деле, да. Бывают и такие ситуации, когда люди ломают ноги во время спектакля рвут связки, что-то происходит, вывих, вывихи. Да, неприятные казусы такие. Тоже да. пришлось все равно дотанцевать. Это было случилось в середине первого акта. Все равно пришлось дотанцевать, потому что ну, ты не имеешь права просто на то, чтобы просто уйти. Потому что зритель пришел, и зрителю невозможно объяснить, что что-то произошло. Поэтому ты берешь себя в руки, стискиваешь зубы и дотанцовываешь. Слава Богу, у нас у педагога, у Михаила Васильевича Безубикова, он мне очень сильно помог тогда. У него был э, хлоротил. Я не знаю, сейчас очень сложно его где-то достать. Сейчас, ну, наверное, существуют какие-то другие, более эффективные заморозки. Ну, мне тогда это очень помогло. Мне заморозили ногу. Ну но и была, были как бы варианты, что, может быть, там как-то не дотанцевать. Но так как это была моя премьера, и я столько в нее вложила сил. Я готовилась в Киеве, ко мне приехал э, партнер из Киева, из национальной оперы. То есть было столько сделано, столько а вложено, и я просто, ну, не могу, я к этому долго шла, то есть долго стремилась к этому, не могла спектакль. позволить сорвать. Я да. просто не могла себе позволить не дотанцевать. Я вот просто сказала, что я хоть живая, хоть мертвая, но я я дотанцую этот спектакль. А вы поняли, что с ногой или уже потом? Ну конечно нет, это просто был щелчок, и ты не ощущаешь, не чувствуешь ногу, и дикая боль. И просто она она тебя не слушает, все, вот стопы нету. Ирина, вы часто гастролируете, приглашенная прима, да? И какие-то интересные выступления были за границей. Ну, безусловно, интересные. Ну, сам, не, все интересные, они интересные. Да, а сам. Вот какой-то яркий момент, может, запомнился. Ну, в плане спектаклей. В плане спектаклей всегда интересно какие-то необычные постановки танцевать. Очень сложно, очень, потому что ты приезжаешь, тебе надо выучить совершенно новую постановку за каких-то там несколько дней. Ирина, а как воспринимает трупа новая, совершенно незнакомая вам? Ведь э, все мы знаем о том, что даже в своем родном театре всегда в кулуарах происходят какие-то, да, э, пересуды, разговоры. Как принимают чужого человека? Вы знаете, э, на самом деле для меня это вообще не имеет значения. Но в принципе, вот как я чувствую, мне кажется, принимают хорошо. Конечно же, сначала это сдержано, потому что, ну, всегда осторожно относятся к новому человеку, не знают, как он себя ведет, там с каким гонором и вообще, как войдет в коллектив, как будет общаться. Но мне кажется, в основном у меня никогда не бывало проблем с другим коллективом. А языковой всегда барьер? Очень тепло. Нет, тоже нету. А какими вы какими-то языками владеете? А, я по-английски говорю. А если вы приезжаете в другую страну, на которую? Ну, в основном мы не работаем. я работаю только приглашенной ведущей балериной с московскими трупами. То есть там все... А, потом вы просто гастролируете а потом уже, гастролируем, да? да в составе московских труп гастролируем в других странах. Ну, мы так не сильно соприкасаемся, у нас всегда переводчики, турменеджеры. Которые говорят на русском языке. К сожалению, сегодня к нам не пожаловал на передачу Ваш супруг нынешний, да, да? Анатолий Хандажевский. Но скажите, помните первый момент вашего, вашей общей работы? Да, конечно, помню. У меня мальчика-партнера. Я тогда как раз была после травмы, вот после Дон Кихота, и поехала на гастроли танцевать небольшой танец испанский танец в Щелкунчике. И у меня партнера. Получилось так, что мы не открыли визу. И Анатолий, он был новый в нашем, в нашем театре, в нашей трупе, э, только для гастролей. Ему пришлось выучить э, этот номер. И вот тогда мы первый раз, скажем так, вместе станцевали совершенно случайным образом. А потом после этого мы очень достаточно подходили друг к другу в плане роста, потому что у меня достаточно высокий рост, и не с каждым мальчиком я могу работать. А позвольте такой вопрос. Я знаю, что по европейским стандартам это, по-моему, да, да? да, минус 123, да? Рост минус 123 для того, чтобы у тебя был соответствующий вес. Да. А если ну, прекрасный партнер, но для него партнерша тяжелая, меняют их? Ну, нет, конечно же. Ну, может быть, какие-то поддержки убирают и, конечно же, заставляют, чтобы балерина все-таки похудела. Вы в этом плане для Анатолия идеально подходите, да? Ну, я стараюсь следить за своим весом, хотя тоже, ну, это, я думаю, всем сложно вот соблюдать прям вот четко-четко, чтобы это был именно такой вес, минус 123, это, это очень большая разница между ростом и весом. А, ну, мы говорим не только об Анатоле, вашем супруге Анатолию, у вас есть еще один партнер, тоже Анатолий, и у нас есть о нем небольшое, с ним, вернее, небольшое интервью, давайте послушаем. Ира – это очень хорошая партнерша, хорошая и профессионально, и как человек. Что это, в дуэте это, это очень важно, потому что когда есть гармония вот в таких человеческих отношениях, то, естественно, эта гармония потом и на сцене. Ирина, Вы тоже считаете, что обязательно должна быть гармония? Могут люди не подходить по характеру друг к другу, но при этом работать профессионально? Могут, конечно, ну при большой необходимости. Конечно же, могут. Но это очень сложно. Это очень сложно, когда, потому что, конечно, на сцене ты отбрасываешь все, когда ты, ну, когда два человека не подходят. Ну, вот не идет, скандалят, но во время репетиции это очень сложно, когда два человека не подходят друг к другу. И в плане дуэта, и в плане характера. Это очень сложно. Трываевый Чернякова. Дідусь гості нашої програми Микола Михайлович у далекі юнацькі роки здобув звання чемпіона з бальних танців. Його улюблена онука, мабуть, прийняла дідівський хист і досягла ще більшого. Вона стала не лише лауреатом міжнародних конкурсів, але й здобула звання заслуженої артистки України. Сьогодні до нашої студії завітала прийма балерина Харківського національного академічного театру опери і балету імені Лисинка Ірина Клюєва. Вы прима Харьковского театра оперы и балета академического и заслуженная артистка Украины. Скажите, пожалуйста, ощущается ли вот этот вот вес всех вот этих вот регалий, которые у вас сегодня есть, и ответственность, когда вы работаете с другим партнером? Одни от вас чего-то требуют большего? В отдаче. Я могу сказать, что я очень сильно чувствую, это лично вот для себя, очень сильно чувствую давление всех званий. Для меня вообще каждый раз, когда ты что-то получаешь, пускай это маленькое, там, дипломант международного конкурса, там, еще что-то, звание какое-то, какие-то награды, дипломы какие-то, это настолько для тебя важно, и настолько ты понимаешь, что ты должен выйти на сцену и каждый раз оправдать то, что ты заслуженный, то, что ты награжден. И это очень сложно. Ты, мне кажется, перед каждым выходом еще больше переживаешь, когда ты, ну, когда у тебя ничего нет, когда ты просто солист. Как вы узнали о том, что получили звание заслуженной артистки? О, хм. Это была очень веселая история. Это был день независимости. И мы с мужем, с дочкой, с друзьями мы были на природе, отдыхали и ни сном, ни духом, это, да, вообще. Это было совершенно неожиданно, потому что и мне позвонили, поздравили э, администрация театра. Я говорю, спасибо, я вас тоже поздравляю. Говорят, вы не поняли. <свят> ни с Днем независимости, с получением, с присвоением звания. Я, конечно, я вообще просто не могла поверить, потому что э, до того, как я получила звание в балете, 9 лет назад последнее звание дали. И я не знаю, почему так происходит. Это очень обидно, очень. И мне бы хотелось, чтобы звания давали чаще, потому что есть люди, которые много лет проработали, вот в том числе и Анатолий. Он много лет проработал в театре, много дал ему, и мне кажется, ему уже давно должны были дать звания. Ну какие-то сложности на них. А думаю. как вы думаете, почему вам дали? Мне кажется, это просто… это просто… не знаю. Везение, невезение, это вот, я даже не знаю. Это Как ваш супруг просто... отнесся к, к тому, что вам дали звание? Ну, я думаю, он гордится мной очень сильно. После, после 40-45 лет уже как бы карьера балерина заканчивается, правда? Да. да Скажите, думаю, кем вы, кем, а кем вы видите предел. себя в дальнейшем? Ну, я даже не знаю. Ну, возможно, педагогом. Возможно, педагогом в театре у нас просто есть еще одно интервью. Мы можем предположить, у вас есть еще кое-какие качества. Может, вы подумаете над ними, услышав, что о вас рассказывают друзья. Давайте послушаем Елену. Давайте. У Иры еще есть организаторские способности. Я уверена, что она могла бы быть хорошим, качественным руководителем. Ее хочется слышать, хочется слушать, хочется доверять ей. В основном все поступки, которые она совершает, на мой взгляд, это очень продуманные. Не, не видела я еще ник, э, такого, чтобы кого-то она словом обидела. Если ей надо убедить кого-то, она сможет убедить. Она сможет руководить так, чтобы все было хорошо. Очень приятно слышать. Не, ну, наверное, все равно каждый человек может обидеть, даже невзначай. Конечно же, мне этого никогда не хочется. Не хочется этого делать. И я все-таки за толерантность, за тактичность, безусловно. Ну, возможно, может быть, когда-нибудь мне мое образование поможет второе, и, и я буду... Руководить Хотя... Скажите, пожалуйста, ваша Анастасия, ваша дочка выбрала путь балерины тоже, пока на этом пока, этапе, да. да, мы не будем заглядывать вперед, мало ли, может, у нее там какие-то интересы поменяются. А как она выбор сделала, глядя на маму или. Ну, нее... опять же, выбор она сделала. Она с детства хотела, вот ей хотелось в пачке, ей хотелось танцевать. Но со временем, все-таки, я даже не знаю, вот э, на данном этапе. У нее есть второе очень сильное увлечение. Я думаю, что оно даже посильнее, чем балет. Это занятие тэквондо. Да, да, да что? Да, да. Вот. Но балет она не бросает и параллельно занимается тэквондо и музыкой. Поэтому, не знаю, конечно же, она смотрит, она ну, говорит, что да, я буду балериной. И с другой стороны, она приходит домой, она говорит, нет, я буду солдатом. Выдавитесь в вечернюю каву. Не конфліктна, добра і мрійлива гості сьогоднішньої програми мріє про те, аби її життя було схоже на казку. Мабуть, саме тому близькі дорікають їй, що вона дивиться на світ крізь рожеві окуляри. Кто же находится у ее каскового мужа раз зараз изъясуемо в нашей студии балерина Ирина Клюева. Я знаю вашу историю, почему не случайно не спрашиваю о том, что вы жили напротив балетной школы, видели девочек статных и красивых, и, естественно, у вас возникло желание тоже стать балериной, но пошли вы в 7 лет чтобы как бы заново не повторяться. А как э, не давите ли вы на ребенка в выборе чего-то, вот когда она предпочитает, допустим, даже это самое тэквондо? Ой, вот вы знаете, настолько не давлю. Во-первых, потому что знаю, насколько это сложно. И эту профессию нужно любить. Ею нужно жить, ею нужно дышать. Потому что, ну, мое мнение, либо ты должен это делать хорошо, а бы как, лучше вообще этим не заниматься ну, это требует, эта профессия требует очень много физических усилий, очень много и очень много амбиций, чтобы, несмотря ни на что, хотеть добиться чего-то. И плюс, конечно же, физические данные. И я настолько не упираю вот на балет, я ей даю возможность заниматься всем. Она у меня и рисует, она занимается и математикой отдельно, и музыкальной школе и поет. Знаете, мы еще пообщались с вашей подругой Еленой, и она э, рассказала, как вы проводите время на гастролях. Давайте узнаем. Она всегда, как мы куда-то едем, она всегда сразу же знает, куда она пойдет, какой какой музей, где на каких улицах она побывает. Всегда, то есть она очень эрудированный человек. Вот. Я просто обожаю путешествовать на самом деле. Да? Вот это, вот знаете, вот если бы была возможность вот путешествовать, вот просто путешествовать, я бы, наверное, воспользовалась по полной этой возможностью. Мне настолько хочется все увидеть, мне настолько хочется посетить много-много разных мест. К сожалению, на гастролях не всегда это удается, потому что из графика очень плотного переезды постоянные, это практически не удается сделать. Поэтому я всегда, как только есть малейшая возможность, я вижу, что вот, вот здесь вот у нас будет где-то возле этого красивого города выходной. Я сразу стараюсь планировать какую-то интересную поездку, какую-то какую, -то, какую -то интересную экскурсию для себя. Какое место на вас произвело впечатление наиболее всего? Ой, вы знаете, очень много мест таких. На меня очень сильно произвели гастроли в Кению, Танзанию, Латинскую Америку, в Китай. То есть Европа, Европа, конечно же, да, это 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 супер. Это Италия, Англия, это прекрасные страны. Но вот что-то такое, но они близки все-таки нашей культуре, они очень близки. А вот такое что-то самобытное, что-то такое необычное. Это просто невероятное что-то. Хотели бы Харьков поменять? Нет, нет, не хотела бы. Были возможности, были предложения, но я как-то, несмотря ни на что, все-таки очень семейный человек. И для меня очень важно, чтобы вот возвращаться туда, там, где мой ребенок, там, где мой дом, там, где тепло и уютно, там, где я все знаю, там, где я могу вырастить ребенка. Сегодня, перечисляя ваши поездки, вы вспомнили Латинскую Америку. Давайте вспомним один из эпизодов вместе с Анатолием. Давайте. И однажды э, Иру с Толиком э, я повез в Латинскую Америку. Это экзотическая, прекрасная страна. Это мы были в Эквадоре. И в одном городе, в Гуаякиле, в парке с игуанами. Экзотический такой парк красивый. Они там Впервые признались друг другу в любви, что мне естественно было очень приятно, потому что я как бы виновник вот этой поездки и вот этой их встречи. Но ну, это очень романтичная была, естественно, встреча, я так думаю. Да, это правда. На самом деле, то есть мы уже до этого э, больше чем полгода танцевали вместе. Танцевали, ну естественно, ну как бы уже-то не по 15 лет. И признаться друг другу в любви. Это не так уж и, и вот так вот раз и признался. Вот. А действительно, наверное, игуаны стали нашим каким-то Символ, символом, да. Потому что э, тоже совершенно удивительное место. Э, огороженный парк, и там повсюду игуаны. И они, и они просто везде. Они такие совершенно своеобразные, страшненькие создания, и вот как-то они нас вдохновили, видимо. Как Настя отнеслась к вашему браку? Очень хорошо. С пониманием? С пониманием. Она у меня не по годам взрослая, и вот я иногда даже ей удивляюсь и восхищаюсь, что она, не задавая много вопросов, просто все понимает. Ирина, для балерины родить ребенка это, ну как бы, Наверное, как жертвоприношение, да, можно так сказать, или нет? Ведь это... Ну, тоже может один... быть... Просто из-за того, что перерыв... Да, это, конечно. Нужно же, восстанавливать Нужно силы. восстанавливаться, но я все-таки не считаю, что это жертвоприношение. Все, я думаю, практически все, кто думает о детях и кто этого хочет, все идут на это, и причем не раз. Потому ну. что это... Не так страшен этот год, главная сила воли и взять себя в руки, чтобы потом восстановиться. Очень быстро, в основном балерины, тем более ведущие балерины, которые знают цену форме, которые знают цену всем трудностям, они очень быстро выходят, практически там проходит месяц после родов, и они выходят входить в форму, худеть. На самом деле. Дорогие женщины, я хочу сказать, что это не мешает вам продолжать вкусно готовить для своей семьи, чем занимается Ирина. Подтверждением этому еще одно интервью. Для меня всегда поход к невости ⁇ это был какой-то праздник, потому что мы приходили, то это был рататуй, то это были жюльены, то она пекла замечательно, просто несмотря на то, что она постоянно всю жизнь сидит на диетах, как балерина, но она пекла всегда такие торты. Э с мастикой вылепливала всякие фигурки, цветы, что я удивлялась, как она еще находит время на то, чтобы э, так замечательно, вкусно готовить. Я на самом деле просто очень люблю готовить. Да. И мне даже иногда жаль, что э, не только я сижу на диете, а и мой муж, потому что вот я в основном люблю готовить для кого-то, потому что, ну, да, я как бы готовлю, но не ем в основном, особенно там. Сладкая, ну, могу, естественно, попробовать. Я обязана пробовать то, что я готовлю, то есть в любом случае. Но я, если я делаю торт, там я съедаю один кусочек, и мне нужен кто-то срочно на помощь, чтобы это же все съесть. Уже изматываете себя а, вот. морально. А, а когда у меня муж, естественно, на диете, а ребенок у меня вообще как сидите очень плохо ест, то как бы. Ну и, и, и некуда это все. Поэтому получается готовить, в принципе, не так часто, но я очень люблю. Ирина, ваши подруги рассказывали о том, что те, которые знают вас с детства, что вы всегда уже с детства мечтали жить как в сказке. И когда вы выходили замуж за Анатолия, то вы действительно были похожи на принцессу. Где, куда вы поехали в свадебное путешествие? Вы отправлялись куда-нибудь или нет? Мы были в этом году в свадебном а, путешествии. В этом году? Да. К сожалению, мы не можем ну, надолго отлучаться от работы. И э, в прошлом году ну, мы просто отыграли свадьбу и сразу же обратно на работу. Там, угу. обычно там короткое время какое-то дается, там дня четыре. Вот, поэтому мы наверстали упущенное в этом году на годовщину. И мы в этом году поехали э, в Индию на Шри-Лан. Ой, это было невероятное что-то. Просто невероятное. Э, это слоны. Когда у вас день рождения? У меня в октябре, 18 а, октября. А у Анатолия? 17 ноября. Практически недалеко. Как Не празднуете? Далеко. Как любите праздновать? Да, вы знаете, обычно э, наши дни рождения приходятся на гастроли. Поэтому в основном это гастроли. да? Или вот в этом году у меня был день рождения в автобусе. Переезд сутки переезда. А труппа как-то поздравляет? Обязательно, всегда, даже если это незнакомая трупа, всегда э, есть поздравления, всегда. Это как-то по-особенному происходит или обычно? Поздравляем, дарим цветы? В принципе, да, поздравляем, дарим цветы. Ну, вот мы же люди смерти, мы думаем, может, там в балете совершенно это по-другому происходит. Может, да нет, вы все, нам? Все, как, все, в принципе, на удивление, все как обычно, все как обычно. Но это единственное, может быть, там после спектакля всем там, начать поздравлять или в автобусе весь балет может начать петь с днем рождения. А вспомните, пожалуйста, Анатолий вас чем-либо удивлял? Вот, вот какой-то поступок его был, который вас сразил на повал? Он меня всегда удивляет. По-хорошему. Удивляет, да. Он меня всегда, он никогда, наверное, я надеюсь, что он никогда не устанет меня удивлять. Ирин, приходилось ли о чем, или вот на сегодняшний момент, можно ли сказать, что вы о чем-то сожалеете? Но то, что можно было бы исправить? Ни о чем не сожалею. Ни о чем. Я вообще считаю, что нельзя о чем-то сожалеть. Ни, ну, просто, ну, нельзя, потому что все в жизни, мне кажется, оно, во-первых, не случайно. И именно в тот момент, когда это нужно тебе, вот в самый нужный момент именно для тебя. Я надеюсь, что вы сегодня насладились нашей встречей, Ирина, Спасибо Безусловно. вам большое. Я желаю вам, чтобы вы всегда... Удивлялись приятно от поступков, от слов э, и от жизни с Анатолием. Творческих успехов вам, вашему творческому союзу с мужем. И, конечно же, успехов вашей доченьки, здоровья вам крепкого. Всего наилучшего, хороших ролей, приглашений в другие театры. А на память о нашей встрече примите от корпорации «Бисквит, шоколад, печенье» вечерняка. Спасибо большое. Пусть Спасибо. не повлияет на вашу фигуру. Спасибо большое. Вам тоже всего доброго и интересных костей. И большого количества зрителей. Спасибо. Спасибо большое.